История 5. Маленькая разбойница. Вот Герда въехала в темный лес, в котором жили разбойники. Карета горела как жар. Она резала разбойникам глаза, и они просто не могли этого вынести. «Золото! Золото!» – закричали они, схватив лошадей под узцы. Убили маленьких форейтеров, кучера и слуг и вытащили из кареты Герду. «Ишь, какая славненькая, жирненькая, орешками откормлена!» — сказала старуха-разбойница с длинной жесткой бородой и мохнатыми нависшими бровями. «Жирненькая, что твой барашек! Ну-ка, какова на вкус будет?» И она вытащила острый сверкающий нож. Какой ужас! «Ли!» — воскликнула она вдруг. Ее укусила за ухо ее собственная дочка, которая сидела у нее за спиной и была такая необузданная и своевольная, что просто Люба. «Ах ты, дрянная девчонка!» — закричала мать, но убить Герду не успела. «Она будет играть со мной!» — сказала маленькая разбойница. «Она отдаст мне свою муфту, свое хорошенькое платьице и будет спать со мной в моей постели». И девочка опять так укусила мать, что та подпрыгнула и завертелась на месте. Разбойники захохотали. «Ишь, как пляшет со своей девчонкой!» «Хочу в карету!» — закричала маленькая разбойница и настояла на своем. Она была ужасно избалована и упряма. Они уселись с Гердой в карету и помчались по пням и кочкам в чащу леса. Маленькая разбойница была ростом с Герду, но сильнее, шире в плечах и гораздо смуглее. Глаза у нее были совсем черные, но какие-то печальные. Она обняла Герду и сказала: «Они тебя не убьют, пока я не рассержусь на тебя. Ты, верно, принцесса?» «Нет», — отвечала девочка и рассказала, что пришлось ей испытать и как она любит Кая. Маленькая разбойница серьезно поглядела на нее, слегка кивнула и сказала: «Они тебя не убьют, даже если я рассержусь на тебя. Лучше сама убью тебя». И она отерла слезы Герде, а потом спрятала обе руки в ее хорошенькую, мягкую, теплую муфточку. Вот карета остановилась. Они въехали во двор разбойничьего замка. Он был весь в огромных трещинах. Из них вылетали вороны и вороны. Откуда-то выскочили огромные бульдоги. Казалось, каждому из них нипочем проглотить человека. Но они только высоко подпрыгивали и даже не лаяли. Это было запрещено. Посреди огромной залы с полуразвалившимися, покрытыми копотью стенами и каменным полом пылал огонь. Дым поднимался к потолку и сам должен был искать себе выход. Над огнем кипел в огромном котле суп, а на вертелах жарились зайцы и кролики. «Ты будешь спать вместе со мной, вот тут, возле моего маленького зверинца», — сказала Герде маленькая разбойница. Девочек накормили, напоили, и они ушли в свой угол, где была постлана солома, накрытая коврами. Повыше сидело на жердях больше сотни голубей. Все они, казалось, спали, но когда девочки подошли, слегка зашевелились. «Вей мой!» — сказала маленькая разбойница. Схватила одного голубя за ноги и так тряхнула его, что тот забил крыльями. «На, поцелуй его!» — крикнула она и ткнула голубя Герде прямо в лицо.
А вот тут сидят лесные плутишки, продолжала она, указывая на двух голубей, сидевших в небольшом углублении в стене за деревянной решеткой. Эти двое – лесные плутишки. Их надо держать взаперти, не то живо улетят. А вот это мой милый старичина Бяшка. И девочка потянула за рога привязанного к стене северного оленя в блестящем медном ошейнике. Его тоже нужно держать на привязи, иначе удерет. Каждый вечер я щекочу его под шеей своим острым ножом. Он до смерти этого боится. «Неужели ты и спишь с ножом?» — спросила ее Герда. «Всегда», — отвечала маленькая разбойница. «Мало ли что может статься. Ну, расскажи мне еще раз о Кае и о том, как ты пустилась странствовать по белу свету». Герда рассказала. Лесные голуби в клетке тихо ворковали, другие голуби уже спали. Маленькая разбойница обвила одной рукою шею Герды, в другой у нее был нож, и захрапела. Но Герда не могла сомкнуть глаз, не зная, убьют ее или оставят в живых. Вдруг лесные голуби проворковали. Кур-кур, мы видели Кая. Белая курица несла на спине его санки, а он сидел в санях снежной королевы. Они летели над лесом, когда мы, птенцы, еще лежали в гнезде. Она дохнула на нас, и все умерли, кроме нас двоих. Кур-кур. «Что вы говорите?» — воскликнула Герда. «Куда же полетела снежная королева? Знаете?» «Наверное, в Лапландию. Ведь там вечный снег и лед. Спроси у северного оленя, что стоит тут на привязи». Да, там вечный снег и лед. Чудо, как хорошо, сказал северный олень. Там прыгаешь себе на воле по огромным сверкающим равнинам. Там раскинут летний шатер снежной королевы, а постоянные ее чертоги у Северного полюса на острове Шпицберген. «О, Кай, мой милый Кай!» — вздохнула Герда. «Лежи смирно!» — сказала маленькая разбойница. «Не то пырну тебя ножом!» Утром Герда рассказала ей, что слышала от лесных голубей. Маленькая разбойница серьезно посмотрела на Герду, кивнула головой и сказала: «Ну, так и быть. А ты знаешь, где Лапландия?» — спросила она затем у северного оленя. «Кому же и знать, как не мне?» — отвечал олень, и глаза его заблестели. «Там я родился и вырос, там прыгал по снежным равнинам». «Так слушай», — сказала Герде маленькая разбойница. «Видишь, все наши ушли. Дома одна мать. Немного погодя, она хлебнет из большой бутылки и вздремнет. Тогда я кое-что сделаю для тебя». И вот старуха хлебнула из своей бутылки и захрапела, а маленькая разбойница подошла к северному оленю и сказала: «Еще долго можно было бы потешаться над тобой. Уж больно ты уморительный, когда тебя щекочут острым ножом. Ну да так и быть. Я отвяжу тебя и выпущу на волю. Можешь бежать в свою Лапландию. Но за это ты должен отвезти к дворцу Снежной Королевы эту девочку. Там ее названный брат. Ты ведь, конечно, слышал, что она рассказывала. Она говорила громко, а у тебя вечно ушки на макушке». Северный олень так и подпрыгнул от радости, а маленькая разбойница посадила на него Герду
крепко привязала ее для верности и даже подсунула под нее мягкую подушку, чтобы ей было удобнее сидеть. «Так и быть», — сказала она затем. возьми назад свои меховые сапожки, ведь холодно будет. А муфту уж я оставлю себе. Больно она хороша. Но мерзнуть я тебе не дам. Вот, огромные рукавицы моей матери. Они дойдут тебе до самых локтей. Сунь в них руки. Ну вот, теперь руки у тебя, как у моей уродиной матери. Герда плакала от радости. Терпеть не могу, когда хнычут, — сказала маленькая разбойница. Теперь ты должна радоваться. Вот тебе еще 2 хлеба и окорок, чтобы не пришлось голодать. И то, и другое было привязано к оленю. Затем маленькая разбойница отворила дверь, заманила собак в дом, перерезала своим острым ножом веревку, которую был привязан олень, и сказала ему: Ну, живо, да береги смотреть девочку. Герда протянула маленькой разбойнице обе руки в огромных рукавицах и попрощалась с нею. Северный олень пустился во всю прыть через пни и кочки по лесу, по болотам и степям. Выли волки, каркали вороны. Уф, уф! Послышалось вдруг с неба, и оно словно затихало огнем. Вот мое родное северное сияние, сказал олень. Гляди, как горит. И он побежал дальше, не останавливаясь ни днем, ни ночью. Хлебы были съедены, ветчина тоже, и вот они очутились в Лапландии. История 6. Лапландка и финка. Олень остановился у жалкой лачуги. Крыша спускалась до самой земли, а дверь была такая низенькая, что людям приходилось проползать в нее на четвереньках. Дома была одна старуха-лапландка, жарившая при свете жировой лампы рыбу. Северный олень рассказал лапландке всю историю Герды, но сначала рассказал свою собственную. Она казалась ему гораздо важнее. Герда же так окоченела от холода, что и говорить не могла. «Ах вы, бедняги!» — сказала лапландка. «Долгий же вам еще предстоит путь. Придется сделать 100 с лишним миль, пока доберетесь до Финляндии, где снежная королева живет на даче и каждый вечер зажигает голубые бенгальские огни. Я напишу несколько слов на сушеной треске. Бумаги у меня нет, и вы снесете послание Финке, которая живет в тех местах и лучше моего сумеет научить вас, что надо делать». Когда Герда согрелась, поела и попила, лапландка написала несколько слов на сушеной треске. Велела Герде хорошенько беречь ее, потом привязала девочку к спине оленя, и тот снова помчался. «Уф, уф!» послышалось опять с неба, и оно стало выбрасывать столбы чудесного голубого пламени. Так добежал олень с Гердой и до Финляндии и постучался в дымовую трубу Финки. У нее и дверей-то не было. Ну и жара стояла в ее жилье. Сама Финка, низенькая толстая женщина, ходила полуголая. Живо стащила она с Герды платье, рукавицы и сапоги, иначе девочке было бы жарко. Положила оленю на голову кусок льда и затем принялась читать то, что было написано на сушеной треске.
Она прочла все от слова до слова 3 раза, пока не заучила наизусть, а потом сунула треску в котел. Рыба ведь годилась в пищу, а у Финки ничего даром не пропадало. Тут олень рассказал сначала свою историю, а потом историю Герды. Финка мигала своими умными глазами, но не говорила ни слова. «Ты такая мудрая женщина!» — сказал олень. «Не изготовишь ли ты для девочки такое питье, которое бы дало ей силу 12 богатырей? Тогда бы она одолела снежную королеву». «Силу 12 богатырей?» — сказала Финка. «Да много ли в том проку?» С этими словами она взяла с полки большой кожаный свиток и развернула его. Он был весь исписан какими-то удивительными письменами. Финка принялась читать их и читала до того, что пот градом покатился с ее лба. Олень опять принялся просить за Герду, а сама Герда смотрела на Финку такими умоляющими, полными слез глазами, что та опять заморгала, отвела оленя в сторону и, меняя ему на голове лед, шепнула: Кай в самом деле у снежной королевы, но он вполне доволен и думает, что лучше ему нигде и быть не может. Причиной же всему осколки зеркала, что сидят у него в сердце и в глазу. Их надо удалить, иначе снежная королева сохранит над ним свою власть. «А не можешь ли ты дать Герде что-нибудь такое, что сделает ее сильнее всех?» Сильнее, чем она есть, я не могу ее сделать. Не видишь разве, как велика ее сила? Не видишь, что ей служат и люди, и звери? Ведь она босая обошла полсвета. Не у нас занимать ей силу. Ее сила в ее сердце, в том, что она невинный, милый ребенок. Если она сама не сможет проникнуть в чертоги снежной королевы и извлечь из сердца Кая осколок, то мы и подавно не поможем. В 2 милях отсюда начинается сад снежной королевы. Отнеси туда девочку, спусти у большого куста, обсыпанного красными ягодами, и, не мешкая, возвращайся обратно. С этими словами Финка посадила Герду на спину оленя, и тот бросился бежать со всех ног. «Ай, я без теплых сапог! Ай, я без рукавиц!» — закричала Герда, очутившись на морозе. Но олень не смел остановиться, пока не добежал до куста с красными ягодами. Тут он спустил девочку, поцеловал ее в губы, и по щекам его покатились крупные, блестящие слезы. Затем он стрелой пустился назад. Бедная девочка осталась одна на трескучем морозе, без башмаков, без рукавиц. Она побежала вперед, что было мочи. Навстречу ей несся целый полк снежных хлопьев. Но они не падали с неба. Небо было совсем ясное, и в нем полыхало северное сияние. Нет, они бежали по земле прямо на Герду и становились все крупнее и крупнее. Герда вспомнила большие красивые хлопья под увеличительным стеклом, но эти были куда больше, страшнее и все живые. Это были передовые дозорные войска снежной королевы. Одни напоминали собой больших безобразных ежей, другие — стоглавых змей, третьи — толстых медвежат с взъерошенной шерстью. Но все они одинаково сверкали белизной,
все были живыми снежными хлопьями. Однако Герда смело шла все вперед и вперед, и, наконец, добралась до чертогов снежной королевы. Посмотрим же, что было в это время с Каем. Он и не думал о Герде, а уж меньше всего о том, что она так близко от него. История 7. Что случилось в чертогах снежной королевы и что случилось потом? Стенами чертогом были вьюги, окнами и дверями буйные ветры. 100 с лишним зал тянулись здесь одна за другой, так как наметала их вьюга. Все они освещались северным сиянием, и самая большая простиралась на много-много миль. Как холодно, как пустынно было в этих белых, ярко сверкающих чертогах. Веселье никогда и не заглядывало сюда. Никогда не устраивались здесь медвежьи балы с танцами под музыку бури, на которых могли бы отличиться грацией и умением ходить на задних лапах белые медведи. Никогда не составлялись партии в карты с ссорами и дракою, не сходились на беседу за чашкой кофе беленькие кумушки-лисички. Холодно, пустынно, грандиозно. Северное сияние вспыхивало и горело так правильно, что можно было точно рассчитать, в какую минуту свет усилится, в какую померкнет. Посреди самой большой пустынной снежной залы находилось замерзшее озеро. Лед треснул на нем на 1000 кусков, таких одинаковых и правильных, что это казалось каким-то фокусом. Посреди озера сидела снежная королева, когда бывала дома, говоря, что сидит на зеркале разума. По ее мнению, это было единственное и лучшее зеркало на свете. Кай совсем посинел, почти почернел от холода, но не замечал этого. Поцелуи снежной королевы сделали его нечувствительным к холоду, да и самое сердце его было все равно, что кусок льда. Кай возился с плоскими остроконечными льдинами, укладывая их на всевозможные лады. Есть ведь такая игра – складывание фигур из деревянных дощечек, которая называется китайской головоломкой. Вот и Кай тоже складывал разные затейливые фигурки, только из льдин, и это называлось ледяной игрой разума. В его глазах эти фигуры были чудом искусства, а складывание их – занятием первостепенной важности. Это происходило от того, что в глазу у него сидел осколок волшебного зеркала. Складывал он и такие фигуры, из которых получались целые слова, но никак не мог сложить того, что ему особенно хотелось – слово «вечность». Снежная королева сказала ему: «Если ты сложишь это слово, ты будешь сам себе господин, и я подарю тебе весь свет и пару новых коньков». Но он никак не мог его сложить. «Теперь я полечу в теплые края», — сказала снежная королева. «Загляну в черные котлы». Так она называла кратеры огнедышащих гор Этны и Везувия. «Побелю их немножко. Это хорошо для лимонов и винограда». Она улетела, а Кай остался один в необозримой пустынной зале, смотрел на льдины и все думал, так что в голове у него трещало. Он сидел на месте, такой бледный, неподвижный,
словно неживой. Можно было подумать, что он совсем замерз. В это-то время в огромные ворота, которыми были буйные ветры, входила Герда. И перед нею ветры улеглись, точно заснули. Она вошла в огромную пустынную ледяную залу и увидела Кая. Она тотчас узнала его, бросилась ему на шею, крепко обняла его и воскликнула: «Кай! Милый мой Кай! Наконец-то я нашла тебя!» Но он сидел все такой же неподвижный и холодный. И тогда Герда заплакала. Горячие слезы ее упали ему на грудь, проникли в сердце, растопили ледяную кору, растопили осколок. Кай взглянул на Герду и вдруг залился слезами и плакал так сильно, что осколок вытек из глаза вместе со слезами. Тогда он узнал Герду и обрадовался. «Герда! Милая Герда! Где же это ты была так долго? Где был я сам?» И он оглянулся вокруг. «Как здесь холодно, пустынно!» И он крепко прижался к Герде, а она смеялась и плакала от радости. И это было так чудесно, что даже льдины пустились в пляс, а когда устали, улеглись и составили то самое слово, которое задала сложить Каю снежная королева. Сложив его, он мог сделаться сам себе господином, да еще получить от нее в дар весь свет и пару новых коньков. Герда поцеловала Кая в обе щеки, и они опять зарделись, как розы. Поцеловала его в глаза, и они заблестели. Поцеловала его руки и ноги, и он опять стал бодрым и здоровым. Снежная королева могла вернуться когда угодно. Его отпускная лежала тут, написанная блестящими ледяными буквами. Кай с Гердой рука об руку вышли из ледяных чертогов. Они шли и говорили о бабушке, о розах, что цвели в их садике, и перед ними стихали буйные ветры, проглядывало солнце. А когда дошли до куста с красными ягодами, там уже ждал их северный олень. Кай и Герда отправились сначала к Финке, отогрелись у нее и узнали дорогу домой, а потом к Лапландке. Та сшила им новое платье, починила свои сани и поехала их провожать. Олень тоже провожал юных путников вплоть до самой границы Лапландии, где уже пробивалась первая зелень. Тут Кай и Герда простились с ним и с Лапландкой. Вот перед ними и лес. Запели первые птицы. Деревья покрылись зелеными почками. Из леса навстречу путникам выехала верхом на великолепной лошади молодая девушка в ярко-красной шапочке с пистолетами за поясом. Герда сразу узнала и лошадь, она была когда-то впряжена в золотую карету, и девушку. Это была маленькая разбойница. Она тоже узнала Герду. Вот была радость. «Ишь ты, бродяга!» — сказала она Каю. «Хотелось бы мне знать, стоишь ли ты того, чтобы за тобой бегали на край света!» Но Герда потрепала ее по щеке и спросила о принце и принцессе. «Они уехали в чужие края», — отвечала молодая разбойница. «А ворон?» — спросила Герда. «Лесной ворон умер»,
Ручная ворона осталась вдовой. Ходит с черной шерстинкой на ножке и сетует на судьбу. Но все это пустяки. А ты вот расскажи-ка лучше, что с тобой было и как ты нашла его?» Герда и Кай рассказали ей обо всем. «Ну вот и сказки конец», — сказала молодая разбойница, пожала им руки и обещала навестить их, если когда-нибудь заедет к ним в город. Затем она отправилась своей дорогой, а Кай и Герда — своей. Они шли, и на их пути расцветали весенние цветы, зеленела трава. Вот раздался колокольный звон, и они узнали колокольни своего родного города. Они поднялись по знакомой лестнице и вошли в комнату, где все было по-старому. Часы говорили тик-так, стрелки двигались по циферблату. Но, проходя в низенькую дверь, они заметили, что стали совсем взрослыми. Цветущие розовые кусты заглядывали с крыши в открытое окошко. Тут же стояли их детские стульчики. Кай с Гердой сели каждый на свой, взяли друг друга за руки, и холодное, пустынное великолепие чертогов снежной королевы забылось, как тяжелый сон. Так сидели они рядышком, оба уже взрослые, но дети с сердцем и душою. И на дворе стояло лето, теплое, благодатное лето.